Спасибо. И последние два. Я хочу быть ребенком, наивным и смелым, ничего не бояться и верить в добро. Я бы снова писала по черному-белому. 2 + 2, но 4, конечно, равно. Но, конечно, боялась бы в школу без сменки. И, конечно, бежала бы первый звонка. С каждых чашек молочных спевала бы пенки. И не знала бы вовсе, что значит тоска. Я боялась бы папу и маму, наверное. Я боялась бы поздно вернуться домой. Мне казалось бы, все в этой жизни бессмертно. И ничто не тревожило в детский покой. Я хотела бы плакать от ссадин и шишек, и не плакать от горя ушедших людей. Я без всякой любви целовала бы мальчишек. Я бы ребенком была среди этих детей. Но, похоже, я выросла, стала огромной, беззащитной, но взрослой, хорошей и злой. И домашней я стала, и стала бездомной. И тяжелой я стала, и стала простой.